всегда. Время сквозь пальцы течет, как вода. И не собьешь этот ритм никогда. Так было, так будет всегда. Магнитогорск навсегда. Скажите, вам очень холодно? Давайте раздеваться. Ну, не воспринимайте это буквально, просто следующая песня, она про зиму. Она не про сегодня, она не про нас с вами, потому что она об одиночестве. Мы сегодня совсем не одиноки. Не слышу? И прежде чем ее спеть, я хотел бы вам почитать маленькое-маленькое четверостишье за всеми любимого нашего поэта. Я иду долиной, на затылке кепи, в лайковой перчатке смуглая рука. Далеко сияют розовые степи, широко синеет мутная река. Я беспечный парень, ничего не надо, только б слушать песни, сердцем подпевать. Только бы струилась легкая прохлада, только б не сгибалась молодая стать. Москва, Есенин, 1925 год.